можешь ходить на свидание хоть каждый день, но смысла в этом нет, если ты не учитываешь один момент. Ты снова просыпаешься в чужой постели? Или таки успела вчера сбежать? Может, у тебя, слушай, синдром сбежавшей невесты? Тебя пугает сама мысль, не то чтобы даже свадьбы вот этого всего, да, а жизни с кем-то постоянным. Ты постоянно думаешь, может быть, мне будет скучно. Или с утра-то надо прилично выглядеть, а надо уметь готовить. Может быть, он вообще постоянно ест или вообще храпит. Слушай, давай обсудим. Я приглашаю тебя на вебинар «7 шагов к счастливому замужеству», на котором мы разберем твою ситуацию в отношениях. И пускай тебя не пугает название. Ну, слушай, назови как хочешь. Не муж, так партнер, бойфренд, любимый. Зарегистрируйся. Жду.